Я почну українську мову, але а, буду розмовляти а, і російською. Я щиро вдячний а, за це привітання, за цю можливість, яку мені не дали а, бути здесь. Для мене а, це особливий день, а, Це а, я перший раз тут Дніпропетровську. але а, це для, дуже важливо для мене. ...а, зараз доля не только Украины, но и Европы, и моей страны вырешивается в этом месте. Я мав а, сегодня эту и буду еще иметь с керавниками, с керавниками, с керавниками Но я буду, буду продолжать российский мову. Я очень счастлив, что меня пригласили вас при этом престижный вуз. Вы достаете на самом деле учитесь не только в очень исторически важном пузе, но на настоящих профессиях большая ваша часть. Конечно, есть и какие-то профессии, я всегда с моим, с моим молодым коллегом советую не учить то, что я учил, а я учил международное право международные отношения. Нас, юристы, вообще юристов и специалистов международных отношений как собак, нерезанных мира. А сейчас нужны люди, которые хотя могут изучать и это, но этот дух, который есть в этом институте, в этом университете, настоящих профессий, настоящих э, вещей, которые делают настоящих профессионалов, настоящих людей и на самом деле делают индустриальные и вообще экономический потенциал любой страны, в том числе, конечно, Украины, э, очень важен. Поэтому я его очень искренне завидую. Одновременно э, есть китайская пословица «проклятие». Я желаю вам жить в эпоху перемен. Если это проклятие, то я всю жизнь и мое поколение было проклято, потому что мы живем через нескончаемую след череду перемен. Но я себя чувствую в этих как рыба в воде. И сейчас, конечно, большие перемены происходят в Украине. И в хорошую сторону, и, естественно, в негативную сторону. Действительно, в эти дни, в эти недели, в эти месяцы будет решаться, чем будет, во что превратится ваша страна, ваша общая родина, и во что превратится эта часть Европы, во, все, во что превратится мир, мир увеличение, потому что я думаю, что судьба мира сейчас решается в Украине. Очень интересная эпоха мы живем, и эпоха то, что многие годы, в принципе, много положительного было сделано в смысле формирования общенациональной идентичности Украины, в смысле воспитания новых поколений, но в целом, наверное, как и везде на постсоветском пространстве, было утеряно много времени для того, чтобы действительно модернизировать, реформировать институты и создать современное общество, современные государственные институты. В этом смысле очень много было упущено, и надо было быстро это все наверстать. В эти дни, в эти недели особенно полезно мы поняли, насколько сложны те вызовы, перед которыми вы стоите. Вы стоите. Потому что весь этот глубок проблем, оригинальные проблемы, проблема, принцип беспорядочного и безнаказанного и недостроенного вмешательства дела Украины. Виток насилия, в тех местах, когда и в той стране, которая считалась очень мирной с населением, которое всегда было очень дисциплинированно и поддержано мир. Все это для кого-то оказалось неожиданным, но являлось логическим следствием того, той общей болезни, которая у нас везде, что у нас во всем постсоветском пространстве, на всем постсоветском пространстве очень слабый государственный институт. Очень слабая отношенность обычного человека с общим интересом и общим государственным институтом. Когда мы говорим слово «совок», это «совок» не конкретный, там, стол, стул, там, банка, там, я не знаю, стены, здания и там, выражение лица человека. Это, в первую очередь, отсутствие отождествления человека со своим государственным институтом. Это наличие огромного процента коррупции. Это то, что все продается, в первую очередь, продаются государственные институты и государственные должности и государственные функции. У нас в Грузии, когда мы начали наши реформы, был самый высокий уровень преступности в Европе и на постсоветском пространстве. В России сегодня 8% воров в законе, допустим, в России, или там хоть большая часть, допустим, на Донбассе. Это выходцы из Грузии, чем я поздравляю, если это тоже. Это значит, что большая часть коррупции, пока коррупции мы были на одном из самых первых мест в мире, были хуже, чем в Нигерии и в других местах, в Грузии все продавалось, продавались должности, продавались государственные, если были какие-то секреты Продавалось, я не знаю, оружие, продавались предприятия, продавалось, продавались дипломы, продавались государственные института, продавались ответки, продавалось, короче, все Там, где было государственное Люди были очень циничны, настроены, они не верили, что у них не может быть что-то хорошего не верили, что политик может не красть, не верили, что должностное лицо может не обманывать, не верили, что милиционер не представляет для него угроз. И, и встретить встретить милиционером на улице было то же самое, что встретить бандита с большой дороги. Вот такое мы ну, наследовали, нам было очень, мы были очень молодыми. Мне было 35 лет, я был старше всех из моей команды, всем остальным было где-то 20, 23, 25, 26, 27 лет. И мы получили вот, абсолютно пустой бюджет. Мы получили конфликты в четырех регионах нашей страны. Южной Осетии, Абхазии, Джавахетии и Вачарии, в том числе горячие конфликты. Когда я в ради президента первый раз попытался въехать в Ачарию, я встретила местные армии, конечно, незаконные, почти 4000 человек до зубов вооруженных под командованием русского генерала. По-моему, не здоровая фамилия была. И меня не пустили на части территории Грузии под дулом гранатометов и а, артиллерии. Полиция Грузии была полностью продажена. Не было смысла бороться с преступностью. 80% Грузии не получали электроэнергии. Практически большую часть года. За все годы моего предшественника было построено всего 10 километров дорог поэтому дороги были в ужасном состоянии, воды не было больше, в большей части города, больше, больше времени. И главное, что люди просто ни на что не надеялись. Мы сделали из этой безнадежной Грузии, по данным Евросоюза, к отцу мою президенту, самую некоррумпированную страну в Европе, то есть в Грузии было меньше коррупции, чем в Исландии, Германии, во Франции, в Италии, а я не в про Италию, Грецию не говорю. Грузия была, э, Грузия была самая безопасная страна в Европе. Меньше преступности, чем в Норвегии, Швеции, Исландии. До 40% меньше, чем в 5 раз меньше, чем в России. Грузия была на 137 месте по простоте делания бизнеса. Там, где, кстати, сейчас находится Украина, мы перешли на восьмое место. в мире. Этот список возглавляет Сингапур, Америка на пятом месте, на шестом Дания, на седьмом, по-моему, Швеция, потом Грузия, потом Исландия, потом Норвегия, потом э, Австралия, потом Германия и так далее. Э, мы э, по экономике, мы э, увеличили номинальную экономику общих цифрах почти в три раза. Значит, бюджет нас, налоги мы сократили на 65%, бюджет у нас увеличился в 11 с лишним раз. То есть собираемость налоговой. это как раз степень э, экономики, мы вывели экономику из тени. Это было достигнуто большим путем больших жертв. В том числе, что, допустим, через несколько месяцев после того, как мы пришли к власти, мы полностью уволили всю полицию, весь состав ГАИ и 90% остальной полиции. Три месяца Грузии было, Грузия была без милиционеров. Мы э, уволили практически всех таможенников, всех налоговых инспекторов. Мы поменяли полностью систему образования или общий экзамен вступления в институт, и полностью капитализировали все экзамены с курса на курс, чтобы практически невозможно было допустить коррупцию. И э, мы начали давать избавительные по всем остальным связям. В Грузии это все происходило под AccessSense. Мы смогли восстановить контроль над двумя из четырех сепаратических регионов. Мы уже начали восстанавливать контроль и над Южной Осетией, чтобы это остановить, потому что люди начали переходить из местной сети на сторону центральной грузинской власти. России пришлось совести 120 тысяч солдат и и для того, чтобы это остановить. Поэтому я считаю, что 40 тысяч, которые они концентрируют на вашей границе, это не подготовка к потому что к нам они зашли 10 раз меньше Грузию со 120 тысячами. Вот это настоящее отторжение, когда они готовятся. Я не думаю, что у них есть достаточно сил, чтобы вернуться в Украину. И э, мы э, смогли оставить на двумя регионами, но у нас была война в 2008 году, нас бобили, там 200 собор в течение нескольких недель. А половина страны была оккупирована почти 2 месяца. 20% страны остается почти 20% под оккупацией. Но несмотря на это мы строили новые города, мы построили новые автобаты, мы построили новые урорты, мы построили новые большие железные дороги и вокзалы в количество. количестве. Вы построили новые нефти и газопроводы. Вы построили новые университеты, тысячи новых школ или полностью новые для дебатирования. Мы перевели систему образования на английский язык, мы ввели 10 тысяч американцев преподавать английский практически во всех средних школах Грузии. Мы создали новую вооруженную силу, новую армию, мы создали абсолютно новую полицию, новую налоговую систему, новые, новую госслужбу. 8% наших всех госслужащих к концу моего срока президентства были в основном молодые люди, меньше 30 лет. Практически полностью новое поколение заместило так.